У нас появляются слова типа видеоарт, саунд-арт, медиа, другие какие-то, которые мы не понимаем, но, но мы их принимаем. Сегодня пошло выдержало. это вот типичный был типичнейший вообще кейжерский такой chance operation так называемый то есть вот вероятностный такой случайностный элемент на котором он мог построить вообще там целую композицию И в итоге получается что и нечего понимать потому что просто ничего не показано ну а в общем моя идея была что окей там поняли не поняли понравилось не понравилось уже вопрос другой сначала надо показать и э, тогда уже там те кому это надо заинтересуются займутся те кому не надо как бы скажут что нам это не надо собственно. музыка должна развиваться и особенно вот такая инновационная тоже это было грандиозное шоу. Не перевершено. Столько эмоций. Это было супер круто. Вот я за такой вариант будущий, за такой внимание людьми того дела, которое они делают. Этот объект называется арт-книга или книга художника. нужно здесь где сейчас я начну. Так, Мы берем вот эту сторону, как я выложила, и накатываем краску так, чтобы не осталось вот этих вот белых, то есть ага. все должно быть в краске. Это достаточно не то чтобы длительный процесс, но очень кропотливый, потому что вот и это раздавит... Вот какой у нас? Уже, да, про что у нас получится. Я как бы неоднократно присутствовала на этих концертах именно киевских столистов Я очень впечатлена как бы условия, вообще атмосфера и все очень-очень замечательно. Пришла, услышала, что можно послушать музыку камеру. и получила большое удовольствие. Если слушать музыку, можно очень многое понять. Они э, профессионалы в своем деле. Бережу, я тоже имела такую возможность наблюдать его со стороны, тоже такая. такая подарок видеть, как двигаются руки. Нет публики, которая не воспринимает. Есть музыканты, которые не возбуждают. То, что сделано сегодня, для меня это первое выступление в таких условиях. Я получил колоссальное удовольствие от публики, от их восприятия, от этой атмосферы. Вместе с этим с запахом бензина, с этими цеховыми лампами и огромное Тройна благодарність стройка, тому що в условиях, коли все так сложно, когда все б делать вот такие западної музики, з западного уровня концерту, це мастерство і счастья. Зараз ми стоїмо біля входу на Fest і зараз ми побачимо, хто сюди прийшов просто так на халяву поїсти, а хто справді розуміється на мистецтві. Хоч це все дуже серйозно. А чого ви будете зайти на Гольфес? Ми не боїмося. А чого ви тут стоїте? Ви Ви брешете. Вона курить, ви не курите. Я буду розмовляти тільки з правдивою. Чого ви не йдете на Гогольфест? Чого що? Не хочете зайти на Гогольфест? Ви зайдете. Ага, звісно. Бачите, що так. От. Добрий день. Перепрошую, а ви не загубились часом? Загубилися. Загубились? Так може я знаю дуже добре Гогольфест. Там вихід. От, а там інша сторона Гогольфесту. А вам куди треба? треба тут а ви знаєте, як звали Гоголь? Mm. Нікола. Нічого не знаю. Я, я теж не чув. Дякую. <плес> Добрий день. А ви не знаєте, як звали Ніколя Ніколаєвича Ніколє... <плес> Гоголь? Хто такий Гоголь? Гоголь? Это вроде бы поэт, не знаю. Поэт, хорошо. Как звали Гоголя? А вы знаете, как зовут Гоголя? А, не, не знаю. А что это тут А я? Я так заехал. Охорона! Ми з професійного телебачення, а ви? Тоже. Тоже? А, ви працюєте? Канал 1 плюс 1. Сумер. Ми ваші конкуренти. Собственно, этот фестиваль мы делаем для того, чтобы люди, которые снимают, фильмы, возможно даже на фотоаппараты, но если там есть идея хорошая, и это все классно горно, то они получат возможность поступить в наше фестиваль. И третье это то, что мы покажем то, что никогда не решатся показать другие фермы.

Зараз стрес дуже невизначений. Ну, тобто колись це був конкретний фільм, дуже вузко направлено. А зараз це поняття е, про генірої бо все. Воно є. І фільми, які навіть так не спеціалізуються. А. А. Зараз такі фільми є, які е, е, навіть так не позиціонуються, як треш. 23. Я очень хотел бы показать всем, вот, э, всем посетителям кинофронта, то есть э, Уэльфеста, какой же замечательный фильм «Дело 851 убийства», но что-то нас не отобрали, я не знаю, может быть у нас там э, злостные маты где-то были, может у нас слишком смешной или плохой звук, но что-то у нас не сложилось, наверное. Ну и что?